Садыр Жапаров. Ички рыноктагы тоскоолдуктар актуалдуу бойдон калууда. Бүгүн 27 май күнү президент Жогорку Евразиялык экономикалык кеңештин төрагасы Садыр Жапаровдун төрагалык алдында Евразиялык экономикалык биримдиктин катышуучу өлкөлөрүнүн лидерлеринин катышуусунда видеоконференция форматында жыйын өттү. Анда президент ички рыноктагы тоскоолдуктарга токтолду. Ички рыноктагы тоскоолдуктар акыркы 7 жылдагы жолугушууларыбыздын эң актуалдуу темаларынын бири бойдон калууда. Көп учурда тоскоолдуктар биздин мамилебизди бузуп, биримдиктин терс имиджин жаратат. Мисалы 2021 жылы өнүктүрүү боюнча өнөктөштөр менен биргеликте Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министрлиги тарабынан Орусия Федерациясына айыл чарба продукциясын жеткирүүнүн ылдамдыгы боюнча изилдөөнүн жыйынтыгына токтолсок, изилдөө көрсөткөндөй, үчүнчү өлкөлөрдөн Орусия Федерациясына бир нече бажы постторунан өткөн товарларды жеткирүү Кыргызстандан келген товарларга караганда кыйла тез жана арзаныраак. Ошол эле учурда белгилүү болгондой, ээптин ички чекараларында бажы көзөмөлү алынып салынган. Бул жерде бизде экономикабызды өнүктүрүүнүн эбегейсиз зор жашыруун ресурстары жана резервтери бар. Жогоруда белгиленгендей, биз аларды өз өлкөлөрүбүздүн жана элдерибиздин жыргалчылыгы үчүн ишке ашырууга тийишпиз. Булак Серепкежи. Уважаемые члены Высшего Совета, уважаемые участники заседания, позвольте вас приветствовать на первом в этом году заседании Высшего Совета. Буквально недавно у нас состоялась встреча в очном формате на полях саммита ОДКБ в Москве, в ходе которой обсудили актуальные вопросы региональной безопасности и в целом складывающуюся ситуацию в мире. Сегодня нам представляется возможность обсудить вопросы торгово-экономической повестки нашего интеграционного объединения. Уважаемые главы государств, в сегодняшнем заседании также принимает участие глава государства-наблюдателя при Союзе Республики Узбекистан Шавкат Миромонович Мирзиёев. Приветствую вас, уважаемый Шавкат Миромонович. Также выступит видеообращением президент Республики Куба Мигель Марио Диас Канель Бермудес. В первую очередь хочу отметить успешное проведение первого Евразийского экономического форума, который прошел у нас в Бишкеке накануне нашего заседания. В связи с этим хочу поблагодарить Михаила Владимировича Мясниковича, а также его команду за проведение этого мероприятия на высоком уровне. Отдельные слова благодарности хочу выразить делегации глав государств-членов ЕАЭС за активное участие в работе форума. Позвольте также поздравить всех вас, уважаемые главы государств, председателя коллегии Евразийской экономической комиссии, уважаемого Михаила Владимировича Мясниковича, а также коллектив Евразийской экономической комиссии со знаменательной датой десятилетием Евразийской экономической комиссии и пожелать успехов и дальнейшего плодотворного сотрудничества. Уважаемые главы государств, в целом по итогам 2021 года наблюдалась положительная динамика экономического развития нашего Союза. Так, по итогам 2021 года суммарный ВВП Союза вырос на 4,6%. Общий объем внешней торговли товарами Евразийского экономического союза со странами вне Союза за 2021 год составил 844,2 миллиардов долларов США. По сравнению с 2020 годом оборот увеличился на 35,1%. Внешнеторговый оборот до ковидного 2019 года превышен на 14,7% или на 108,4 миллиардов долларов США. Объем ВВП Кыргызстана превысили прогнозные показатели и по итогам 2021 года вырос на
6,6% в сравнении с 2020 годом. Объем внешнеторговых операций также вырос на 40,1% в сравнении с аналогичным периодом 2020 года. Вселяет оптимизма на дальнейшее экономическое развитие показателей за 4 месяца 2022 года, по итогам которых рост ВВП составил 5,4%. Экспортные операции со странами ЕАЭС в первом квартале 2022 года выросли на 23%, а импортные на 20,7% в сравнении с первым кварталом 2021 года. Происходящие положительные изменения во взаимной торговле между нашими странами, наметившееся восстановление экономической активности и рост производства валового внутреннего продукта, все это говорит об эффективности тех мер, которые мы принимали в период пандемии. Это касается обеспечения свободного перемещения товаров и взаимной поддержки, достижения этими мерами нивелирования последствий негативного влияния пандемии на экономики нашей интеграции. Союз показал устойчивость и способность преодолевать мировые кризисные явления. Уважаемые коллеги, сегодня мы опять столкнулись с новыми вызовами для нашего Союза. Нам опять необходимо доказать миру, что наша интеграция, несмотря на искусственные преграды, может продолжать свое устойчивое поступательное развитие. Кыргызстан, как член Евразийского экономического союза, в полной мере понимает, что взаимоотношения в рамках Союза, развитие как всего интеграционного объединения, так и его отдельных членов носит взаимодополняющий характер. В условиях глобальных и региональных вызовов, имеющих негативные последствия для социально-экономического развития стран, наши действия должны быть направлены на поддержку и помощь друг другу в таких ситуациях. Наше развитие происходит в эпоху меняющейся геополитической и геоэкономической парадигмы. В условиях мировой экономической трансформации и влияния внешних негативных факторов нам необходимо консолидировать совместные усилия для обеспечения экономической и финансовой стабильности Союза. Нам нужно изыскать внутренние резервы для устойчивого роста. И, по-моему, они очевидны. Нам необходимо, во-первых, обеспечить безбарьерное функционирование внутреннего рынка. Во-вторых, усилить работу по либерализации рынка услуг. В-третьих, ускорить работу по завершению формирования общего финансового рынка. В-четвертых, необходимо в кратчайшие сроки приступить к локализации производств, реализации кооперационных проектов на наших территориях в целях снижения зависимости от импортной продукции во всех отраслях экономики. И в-пятых, нам необходимо совместно развивать нашу транспортно-логистическую инфраструктуру. Всецело поддерживая выводы и рекомендации, сделанные в основных направлениях макроэкономической политики государств-членов Евразийского экономического союза на 2022-2023 годы. Хочу отметить, что рекомендации по формированию благоприятных условий для наращивания инвестиций в реальный сектор экономики, обеспечение поддержания макроэкономической и финансовой стабильности и устойчивости к внешним вызовам и рискам, развитие научно-технического и производственного потенциала, а также продвижение товаров на экспорт в третьи страны не могут быть достигнуты исключительно нормативным правовым регулированием и применением инструментов фискальной поддержки и стимулирования. Для этой цели важно обратить внимание на реализацию разделов 6 и 7 стратегических направлений развития евразийской экономической интеграции до 2025 года для реального развития кооперации через ее финансовое стимулирование, изменение принципов
функционирование существующих финансовых институтов, внедрение в них элементов институтов развития, запуск структур по проектированию, развитию и поддержке экономики. Считаем, что такой подход позволит перейти к эффективной реализации тех решений, которые мы принимаем. Уважаемые главы государств, сегодня мы обсудим ход реализации нашей стратегии развития интеграции до 2025 года. Очевидно, что в целом и государствами-членами, и комиссией ведется определенная и по отдельным направлениям достаточно интенсивная и успешная работа. Вместе с этим важно увидеть не только статистику, но и проблематику в реализации и развитии интеграции, почувствовать реальные возможности приближения к тем целям, которые мы все вместе заложили в будущую интеграцию. Хотелось бы предложить, чтобы проблемные вопросы реализации и требующие более оперативного решения направления, стратегических направлений отражались отдельным блоком в представленном масштабном документе. Кроме того, нам нужно подумать об актуализации нашей стратегии, исходя из новых реалий развития мировой экономики, санкционных войн и нарушений в международной транспортно-логистической системе. Уважаемые члены Высшего Совета, развитие евразийской интеграции непосредственно связано с продвижением экспорта товаров, техники и технологий Союза в третьи страны и выстраиванием отношений с новыми торговыми партнерами, а также, учитывая тенденцию многополярности мировой экономики, смещения центров экономической активности в азиатский регион, нам необходимо, как было отмечено в моем обращении, в связи с председательством Кыргызской Республики в органах ЕАЭС, активнее развивать международное торгово-экономическое сотрудничество со странами Юго-Восточной Азии, Ближнего Востока и Индо-Тихоокеанского региона, Северной Африки, а также латиноамериканского континента. В этой связи Кыргызская Республика всецело поддерживает выстраивание новой архитектуры международной торговли, в том числе в рамках Евразийского экономического союза. Мы выступаем за создание зоны свободной торговли с Республикой Индонезия и продление срока действия зоны свободной торговли с Исламской Республикой Иран, расширение сотрудничества с другими государствами, которые определены в основных направлениях международного сотрудничества. Значительно важным аспектом финансовой стабильности государств-членов Евразийского экономического союза является переход на более предсказуемые и стабильные алгоритмы и формы расчетов в национальных валютах. Особенно это важно в условиях нынешних реалий ухудшения геополитической обстановки. В этой связи использование национальных валют во взаимных расчетах за товары полностью поддерживается Кыргызской Республикой как один из факторов снижения давления импортируемой инфляции на национальную экономику, нивелирования рисков, связанных с волатильностью курсов иностранных валют. Уважаемые главы государств, сегодня мы заслушаем информацию о результатах устранения препятствий на внутреннем рынке Союза в 2021 году профильного министра, члена коллегии по внутренним рынкам Симоняна Вароса Арутюновича. Препятствия на внутреннем рынке остаются одной из наиболее актуальных тем наших встреч в последние 7 лет. Зачастую барьеры вносят раскол в наши отношения и создают негативный имидж Союза. Считаю это недопустимым. Для наглядности, уважаемые коллеги, хочу поделиться всего одним примером. Итогами расследования по скорости доставки сельхозпродукции в Российскую Федерацию, проведенного Министерством экономики и коммерции Кыргызской Республики совместно с партнерами по развитию в 2021 году. Данное исследование показало, что скорость доставки грузов из третьих стран в Российскую Федерацию, которые проходят несколько таможенных постов, существенно быстрее и дешевле, чем доставка грузов из Кыргызстана.
При этом, как вам известно, таможенный контроль на внутренних границах ЕАЭС был отменен. Очевидно, что наличие барьеров не позволит нам в полной мере реализовать все цели и задачи интеграции, а также эффективно развиваться. Здесь у нас есть скрытые громадные ресурсы и резервы для развития наших экономик, как я отметил выше, и которые нам необходимо применить. Уважаемые коллеги, хочу обратить внимание на вопрос о продвижении идей евразийства. Вчера этот вопрос обсуждался на нашем форуме в Бишкеке. Ни для кого не секрет, что идеи должны в первую очередь впитываться в молодое поколение, которое будет продолжать их продвигать. К сожалению, у молодежи формируются иные ценности, характерные нашим народам. Нам необходимо предоставить молодому поколению площадку для обсуждения и продвижения идей евразийства и эффективности нашей интеграции. Как вы знаете, сейчас в комиссии обсуждается проведение Евразийского молодежного форума, который станет площадкой для взаимодействия и обмена опытом молодых экономистов, бизнесменов, ученых, финансистов, юристов и специалистов в других отраслях для обсуждения и продвижения идей евразийства и эффективности нашей интеграции. Надеюсь, что такое решение будет принято в ближайшее время. Уважаемые друзья, пользуясь случаем, позвольте еще раз поздравить всех вас с десятилетием создания Евразийской экономической комиссии и наступающим днем ЕАЭС, который мы сегодня планируем учредить, приуроченным к дате подписания договора ЕАЭС 29 мая 2014 года. Желаю всем плодотворной и эффективной работы для сохранения стабильности и укрепления экономик наших стран.